Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Поэтический сборник «Мир мистики и эзотерики». «Черный ангел, нашедший звезду». «Черный ангел, нашедший звезду, в ночи синей твой свет созерцает. Ты идешь, я с тобою иду, по любви это с кем не бывает. А внизу все мелькают дома, переулки судеб, перекрестки. Для тебя написал бы тома, да не выдержат пьесы подмостки. А вверху, в самой синей ночи, серафим шестикрылый мечтает о любви у последней свечи и о страсти, которой не знает. А в душе синих снов тишина отпускает интриги, обиды. Биография мне не нужна, только сердце, ночные флюиды. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Поэтический сборник «Мир мистики и эзотерики», Иерусалим, 2010 год. «Черный ангел, нашедший звезду».